Мы идем снимать мои швы. Все уже хорошо, как бы нормализовалось. Я могу, как видите, говорить, мне не больно. Тети спали, единственное, мешают швы. И есть периодичные небольшие боли. Что сказать? Сняли швы. Я сказала: здравствуйте, надо снять швы. Просто меня посадили. Так вот, оттянули эти швы, подрезали по одному, и все. Чуть было больно, потому что они тянули эти швы, а у меня и болели именно эти швы. То есть, когда я ела или что-то могла там сделать, и болела именно под швом. Короче, и тянут именно то больное место. Я такая... Ну, в итоге все, отрезали шовки. Пожалуйста, видите. Не знаю, что там. Вроде немножко чувствую отекло. Так нормально.